Здравия желаю, меня зовут Максим, проживаю в Польше, в Поморском воеводстве. Чистка картошки, 2 минуты, нож, Victorinox Spartan. Я уже участвовал в этой номинации, но и решил еще раз повторить, так как участников не так уж и много, просто для движухи решил попробовать еще. Ну и спортивный интерес также никто не отменял. В прошлый раз у меня было 7 штук, дома я пробовал, у меня также было 7, просто какая-то магия, нужно что-то с этим делать. Опять же, это у меня второй дубль. Перед этим было 5,5. 5,5 вообще, блин, я не понимаю. Ну, попробуем. Картошка вся в разнобой, разная. Есть побольше, тут я не знаю там сколько она сантиметров. Поменьше, в общем, разнообразная такая. Я думаю, все нормально в этом плане. И разрезанная. Рожденная. Самая богатырская. Можно за 2 считать. Давай, давай. Только не пикай, блин. Я тебя прошу. Да ё-моё! 6! Реально, это прикольно, ребята. Казалось бы, обычная картошка. Ну, тут, я не знаю, тут нормально прожилки. Обычная картошка, это не какое-то там, да, состязание. Ну, вот здесь что-то какая-то, не знаю, точечка. Но, блин, это такой азарт. Хочу еще. Ну, как это 6? Ну, как? Просто у меня не укладывается в голове. Вот здесь только точечка. Блин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Я в шоке. Все. Конец связи.